В это время на территории госпиталя эти же люди пытались беседовать с нашими сотрудниками, предлагали им принять присягу на верность народу Крыма, объясняли, что госпиталь будет работать в том же режиме, в котором он работает сейчас. Ну, это так со слов тех людей, с которыми беседовал. От вас да. чего-то требовали в то время, когда вас удерживали в автобусе? Или просто была задача вас заблокировать? Значит, люди, которые меня там удерживали, их изначально требование было пройти со мной вместе в кабинет, чтобы там побеседовать. Я сказал, что давайте побеседуем здесь, на улице, если вы так хотите. Если есть о чем беседовать и какая тема беседы. Беседа на улице их не устроила. И ко мне, еще раз повторяю, была применена физическая сила. Силой меня затолкали в этот автобус и удерживали там полчаса. Интересно, что сейчас происходит на территории, насколько в нормальном режиме работает На территории сейчас находится порядка 6 -7 людей в военной, военизированной форме одежды. Я не знаю, цель их прибытия и зачем они там находятся. Были еще двое людей возле управления госпиталя. Сейчас не вижу, не знаю, есть ли там, люди, которые, так скажем, препятствовали рождения туда на территории управления. Вы на самом деле больше как психологическую какую-то акцию вот, направленную на то, чтобы сказать, что еще один объект заплачен в промоли или или там все-таки более скорость. Я не знаю цели этих людей. Госпиталь, <кх> я с ними пытался беседовать и объяснять им, что мы являемся лечебным учреждением, И согласно всем международным так скажем, правоустанавливающим документам, мы оказываем помощь всем, кто, нам не, кто бы к нам не обратился. В любой, любой стороне конфликта. Вот. Нет, к сожалению, там взаимопонимания. Блокируется ли работа медицинского персонала? Сейчас эти все люди, которые в военизированной форме, они находятся здесь, вот в районе Капорта. Я хочу подчеркнуть, что на данный момент в госпитале находятся на лечении значительное количество больных. Есть люди, есть больные, которые находятся в Если будут такие попытки дальше производиться, то я не могу гарантировать качество оказания медицинской помощи тем людям, которые находятся сейчас в госпитале. Прибыл человек, который представился, что он уже новый, назначенный начальник госпиталя, назначенный новым руководством Крыма. Он... Вы его знаете? Я не, я не знаком с ним, я не знаю. Но гражданский. Человек. А имя, фамилия есть? У меня сейчас не... Я... Не, не визит так никаких, ничего. А вы остаетесь в своей должности или же придется так я продолжаю исполнять обязанности, я не знаю, насколько это будет возможно в данной ситуации, потому что если дальше будет блокироваться, так скажем, КПП госпиталя, либо управление госпиталя, то исполнять мне меня обязанности будет очень сложно. С вами связывался кто-то из власти Крыма, сам Аксенов или кто-то из его заместителей с тем, чтобы сообщить вам эти новости о госпитале? Значит, со мной беседа, пока я находился там в автобусе, со мной беседовал советник как он представился господина Аксенова, вот, фамилия его кузнецов. Вот, и, э, беседа заключалась в следующем. Вы не принимаете присягу на верность народу Крыма, поэтому можете собирать свои вещи и убывать их. Как это отразится на здоровье ваших пациентов? Ну, вы видите, что военные люди, которые стоят на КПП, я не знаю, с какой...